солнце. А сколько сегодня стало? 7 почти. Я тоже в 7. 6 не смогла. Да? Мама приехала, я просыпаюсь, на кашу приготовила. О, Да, кайф. прикольно. Здесь хорошо, свет со всех сторон. Да. Можно кругами ходить. Мгм. Сделай как-нибудь руками вот так двумя. Знаешь, как йоги. И намасте сверху сделай.